Эйвор, ты пробудился? Да. Туман рассеялся внезапно. Я могу рассказать часть, но потом меня будто выдернуло оттуда. Пока что не стоит. Вернемся к этому позже. Да. Как только буду готов. У тебя есть для меня? Есть для тебя. Смерть одного может принести богатство другому. Скорее всего, цель уже мертва. Но проверь на всякий случай. Чем раньше все сделаешь? Что предложишь сегодня? Береги себя там. Мне уже пора. Увидим. Thank you.
Собачьим псам тут нет места. Спасибо, друг. Пощады!
Осмотрись вокруг.
Thank you.
безжизненный. Что благородный олень забыл так далеко от Идрасиля? При виде столь величественного существа у меня сердце трепещет. Последую за ним. Расправь крылья, Сёнин. Thank you.
тебя вижу! Тор, что тебе надо? Флютинг, сумей меня переспорить! Я приму твой вызов и проучу тебя славно, глупый щенок! Начинай! Убеди меня в силе твоих выражений! Что ты там медлишь, дубина с седой головой? Грома, владыка, сразит тебя страшной грозой! Перебирайся сюда и вступи со мной в спор! Йотунов подлых глупее каменоглавых ты, Тор! Ха! Все, как я и думал. Йотунов я истребляю, убийственно храбр. Всяк меня любит в Мидгарде, и воин, и раб. И всех слабее, и облик твой дева мне люб. Я всех асов мудрее, а ты просто глуп. Тебе повезло. Тенью крадешься ты точно, бродяга или вор. Всюду во след тебе громом гремит твой позор. Скоро с седой распрощаешься ты головой. Знай же, что эту судьбу разделю я с тобой! Жалкая попытка, Хави! Ха! Я одолел владыку поэтов! Вернись, когда захочешь очередную трепку! Ха! Никак ты... Я готов! И переспорю тебя вскоре! Что ты там медлишь? Перебирайся сюда! Йотунов и я из... И всех с... Я всех... Тенью кра... Скоро с седой... Сам ты надеешься зря, что вернешься живой. А, лучше, чем я думал. Каков вкус неудачи, Тор? Ведь он мне неведом. Этот промах лишь позволит мне стать лучше, сильнее. Я вернусь и сокрушу тебя своим умом. Жизненный. Что благородный олень забыл так далеко от Игдрасиля? При виде столь величественного существа у меня сердце трепещет. Последую за ним. Дунаэр не знающий. Ты уже наелся зеленых листьев Игдрасиля?
И дура, Трор. Что за беда поразила мировое древо? Или это просто собрание священного стада? От своего сна. Радость ли разбудила его, или страх перед чем-то? Наконец, Эйк-турнир. С чьих рогов текут реки Сид и Вид. Так вот, что собрало их здесь. Подношение тому, кто заботится о них. Спасибо. Ваш дар мне пригодится. А я буду и дальше защищать вас. Наш труд завершен, а день еще нет. Думаю, мы заслужили по чаше меда. Верно, братья? Согласен, а? Восславим наше творение. Мы обратили старую плоть в новый мир. Помните, как огромно было тело Эмира, когда мы начали? Невероятно! Не меньше бездны Гинунгагапа. О, да, о, да. Из его плоти мы сотворили плодородную землю. А из крови моря и океаны. Да, я помню. Из костей мы создали горы и холмы. Из бороды – деревья, из волос – траву. Из его темени мы сотворили голубое небо, а из мозга – облака. Мертвец положил начало новому миру. Сколь, братья, подниму рог за вас! Брат Один, ты молчишь. Что-то не так? Наши труды не заслуживают похвалы? Thank you.
нужна твоя помощь, Сюнин. Каменщик. А, ты как раз вовремя. Лучше места не найти. Где вода источника? Вот и обещанная. Прекрасно. Сила источника напитает магией краску, которой я наношу защитные руны. И руны не защитят тебя, если ты вздумаешь нас обмануть. Чудесная смесь. Стой! Что ты делаешь? Связываю магией Хук свой дух и эти заклинания. Так чары будут сильнее. Магией Хук? Ты узнала не у йотунов? У них есть подобие магии Хук, но эти чары я изобрел сам. Все уже почти готово. Можешь принести мне несколько горшочков краски? Сколько донесешь? Аккуратнее с горшком, он хрупкий. Полегче. Помни, просто ставь их, а не роняй. Осторожней. Краску можно заменить, но придется все готовить заново. Очень хорошо, как раз куда нужно. И что теперь? Может, отойдешь в сторонку, вон на тот камень. Оттуда будет лучше видно. Вот, годится? Очень даже. Так, так, и готово. Красиво, правда? Твои руны сотворили этот щит. Именно. Если все получится, он защитит твоих друзей и поджарит врагов. Покажи. Охотно. Найди в лесу пару чужаков и проверь щит на них. Только живых. Они должны быть живы. А мне этот щит не причинит вреда? Клянусь тебе в том, Хави. Что ты видишь? Вонючие твари! Прячетесь там, как трусы! Неужто я внушаю вам такой ужас, жалкие крысы? Трусливый крысёныш! Кровавый ворон!
Отлично. Веди их ближе. Да, да, вот так. Гляди-ка, точно мухи на мед. Эй вы, безродные псы, вас же целая стая. Неужели вы боитесь? Глупцы бегут навстречу гибели. Каменщик, а это твой щит должен так мерцать? Щит пока еще слаб. Твой щит ослаб, каменщик. Не понимаю. Они должны быть мертвы. Удержи их, а я восстановлю щит. А теперь-то что? Твой щит рухнул. Твой щит создает войско, но оно... Щит создает войско, но оно так же слабо, как твое слово. Не поддаем! Начался все другое. Они идут со всех сторон! Эти плоды не так сладкие, как ты обещал. Щит устоял. Он прекрасно сработал. Неплохо, да. Эффектно, но ненадежно. Не бойся, друг мой. Теперь все будет как надо. Я нашел правильный состав. Если хватит камня и найдется награда, я построю такую башню, что она защитит весь Асгард. Камень мы найдем, его хватит. А что за награду ты просишь? О, просто пустяк. Я хочу лишь получить в жены владычицу Фрейю. Твоя цена слишком высока. В том расчет... Запросить слишком много, чтобы взять свое? Я не торгуюсь, как меняла, Хави. Я всем сердцем желаю Фрейю. Так спроси себя, не стоит ли этот брак спасения всего Асгарда и его обитателей? Фрейя не вещь, чтобы отдать ее, как мешок зерна. Я спрошу, чего хочет она. Как знаешь, но я не уступлю. Щит в обмен на Фрейю. Других желаний у меня нет. Как нет и других друзей, так что не заносись.
колдовство вас не спасет! Оружие не поможет! Я напьюсь вашей крови! Воин, осади свою жажду битвы! Ты ей хозяин, а не она тебе! Я не знаю твоего лица, но... Думай, что последнее ты помнишь. Огненный туман наполняет горло. Море крови и мяса. Копье вонзается мне прямо в сердце. Затем тебя нашли валькирии, и вместо Хельхейма, где томятся недостойные, ты попал в славный Асгард. Асгард? Место и правда чудное. Неужели это не сон? Я что, должен с тобой драться? Мы будем сражаться плечом к плечу и станем частью величайшей армии. Но сперва иди, ешь и пей вместе с богами. Своей отвагой ты заслужил место в чертоге мертвых. Тор, громовержец, бери мой клинок. Оди, годи вороньих жертв, моя жизнь твоя. Пойдет охотиться с нами. Кто здесь изголодался по опасности? Кому из вас не хватает приключений? Приветствую, Андхримнир. Опять бессмертный кабан? Да.
в который раз Сехримнир восстал из мертвых и сбежал с моей кухни. Погоня обещает быть интересной. И не лень тебе за ним гоняться. Нет нигде добычи желания и вкуснее. В путь! Чаи! Поесть не хотите? Такое кушанье упускать нельзя! Осторожно! Он хитер! Сехримнир не только вкусен, но и опасен! Но... Что? В чем дело? Отлично, кладезь легенд! Я сохраню тебе лучший кусок! Подходите, храбрецы! Вас ждет настоящий пир! Ugh.